Всем привет, дорогие подписчики и зрители канала, с вами Рыжик. Мы продолжаем играть в Mass Effect. Так, а по заданию я хотела слетать в систему Века, скопление Эдды Хокинга. Так, в общем, полететь к биотикам, идиотикам и разрулить там ситуацию. Message coming in, Commander. Big surprise. The Alliance needs you again. Shepard, this is Admiral Hackett with Alliance Command. We've got a mission for you. An Alliance officer named Major Kyle has set up a small compound in the Hulkingetta cluster. He's attracted a number of followers, mostly biotics. He's become an outspoken critic of the Alliance, and we believe he's mentally unstable. This could be trouble, Shepard. What kind of proof do you have that the Major is dangerous? 3 days ago, we sent 2 Alliance representatives to meet with him at his compound. They've disappeared. We believe Kyle and his followers killed them. That compound is a cult, Shepard. They call him Father Kyle now. He set himself up as some kind of religious leader. Жесть. You said his followers were biotics? Yes. Major Kyle never showed any biotic tendencies himself, though. I think he's just latched onto a group he identifies with. Many biotics feel marginalized or ostracized by society. Kyle probably sees them as victims who need his protection, and they see him as someone who will fight for them. Unfortunately, he's convinced them that the Alliance is somehow responsible for all their problems. We can't let him go on like this. What were those Alliance representatives going to talk to Major Kyle about? They wanted to bring him back to an Alliance facility for treatment. Major Kyle served us faithfully for many years. We weren't going to abandon him. Given his state of mind, however, he probably saw them as a threat. We're almost certain he had his followers killed them. What else can you tell me about Major Kyle? He used to be a model soldier, but something happened to him at Torfin. Too many Alliance soldiers died under his command. Couldn't cope with the guilt. His psych evaluation showed he couldn't handle the stress of command anymore. He was given an honorable discharge and early retirement. We'd hoped he would get better in time, but we underestimated how far gone he was. Now it looks like it's too late. I'll deal with Major Kyle for you, Admiral. We don't want this to turn into a massacre, Commander. Kyle is dangerous. I trust you to use your judgment. Hack it out. Как он быстро это сказал? Hack it out. Так, найден медальон. Во время сканирования планеты Торопта вы нашли небольшой спутник, с которого поступили довольно странные сигналы. В процессе дальнейшего сканирования старший инженер Адамс обнаружил обломки спасательной капсулы. Ваша спасательная команда изучила обломки и нашла медальон Лиги Единения. Отлично. Так, обнаружено крупное месторождение кобальта. Угу. Крупное месторождение палладия нашли. Ой, не туда нажимаю. Так, а это мы смотрели? Походу, да. Окей. Пресс-роб. Спутник Линдагона. А, окей. Что-то мне уже туда не хочется. Так, ну что там у нас биотики? Отец Кайл, да?
Возьмем, короче, так. Ну и ладно. Сейчас сразу поедем там. Гнездо молодечка должно быть. Грохнем его. Чинимся. Давно у меня такого не было. Хрен тебе. Вообще нафиг. А вот это я не подумала. Ладно. Ну, скотина. Я же все равно к тебе приеду. И замочу тебя, сволочь ты едокая. Оу! Да... Блин, я к нему близко подъезжаю, по ходу дела. Нельзя так делать. Ладно, сейчас. Вот скотина. Что-то мне сегодня не везет. Задолбала.
О, сволочь. Окей. Все, да? Один же был. Фух. Так, ну ладно, тогда можно ехать, в принципе, дальше. Поедем-ка мы по кругу, что ли. Рельефность тут зашкаливает, я бы сказала. Прикольно так. Опа. Что-то там нехорошее происходит. Что за дела? Опа. Вот иента прикол. Так он живой, прикольно, они так летают, жесть. Так. Что у нас дальше? Тут где-то должны быть полезные ископаемые, по-моему, где-то здесь, что ли. Сейчас проверим. Здесь у нас ничего нету. Блин, сволочь, а. Хоть бы что оставили, что ли. Да поворачивай, ну. Да нам не в эту сторону, скотина. Черт, ненавижу эти горы гребаные. Что ж такое? Давай заползай уже, ну. Вот так. Вот, молодец. А, вот здесь вот. Вот. Оба. Так, месторождение урана нашли. Отлично. Теперь сюда. Погодите-ка. А, ну ладно. Потом туда тогда съездим. Ой-ой-ой. Вот это приколы. Офигеть, как нас кидает. Угу. Тут я смотрю, полезно ископаем еще. Сейчас заедем. Сразу к ним, потом туда. Что такое? Ты заколебал фанинить, скотина. Месторождение золота.
Ага. Так, на всякий случай. This is a private sanctuary. Outsiders Святилище? Are not welcome here. Хочу с Кайлом поговорить. I need to talk to the man in charge. It's important. Father Kyle wants nothing more to do with the Alliance. I want this to end peacefully. If he doesn't see me, people could get hurt. We won't let you take Father Kyle away. He protects us. We need him. Блин, дебилы, вас тут всех перебьют, если не пустите. If you fight the Alliance, you'll all get slaughtered. I'm your last chance. Let me talk to him or people start dying. Wait. Father Kyle will speak with you. Head to the... Да, да, да. Сначала мы сюда зайдем. В бункере, что ли? Походу дело, да. Привет, народ. Чё у вас тут? Вечеринка, что ли? А где музыка? Блин. Кто выключил музыку? Так, тут ничего нету. Сейчас обшарим, пойдем в бункер. Надо же посмотреть, мало ли, может, что запрятали. Так, народ, признавайте сразу. Контрабанда есть? Все изымаю. Все, что вижу, все изымаю. Так, ну теперь можно идти и в бункер. Не, ну мы что, не пойдем, поедем. Привет! Я тут это, с миром есть что? Вы там не серчайте, что ли? Не стреляйте в нас. Что-то все так мирно, спокойно. О! У нас, по-моему, даже пенициллин не добавляется, так что у нас 7 максима. О! Максимальное количество 7 штук, и, по-моему, больше нельзя же добавить, даже если дают. Кстати, печально. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Есть еще что, нет? Вроде нету. Не, а, вот есть. Kyle, I know why you've come. We have no quarrel with you. Why can't you just leave us alone? What happened to those other Alliance officers? The ones who came before me? They wanted to take me away from here. They wanted me to abandon this place, turn my back on my family. They spoke blasphemy. I did what I could to make their end quick and painless. I had no other choice. It was necessary to protect my children. Only I can. Что, помешался, что ли? The Alliance sent me to bring you in, Major. Can't you see this has gotten out of hand? Don't you understand you are endangering your followers? I respect that you have come under a banner of peace,
but I cannot do as you ask. If you take away their father, my children will be helpless. Блин, я вот это хотела. А, почему нельзя? You're not leaving me much choice, Major. Нет. I speak, but you do not hear. You are like the others. A blasphemer who must die. Я не ту нажала, ну. You must die. Ребят. Кто там ракетчик? Давай. Быстрее. Я не ту кнопку просто не туда повернула. Не хотела выбирать этот ответ. Поэтому я лучше умру. Вы чё стебётесь? Так, ладно, сейчас я, короче, до него добегу. Так, добежали мы, короче. I am Major Kyle. I know why you've come. We have no quarrel with you. Why can't you just leave us alone? What happened to those other Alliance officers? The ones who came before me? They wanted to take me away from here. They wanted me to abandon this place, turn my back on my family. They spoke blasphemy. I did what I could to make their end quick and painless. I had no other choice. It was necessary to protect my children. Only I can keep them safe. The Alliance sent me to bring you in, Major. Can't you see this has gotten out of hand? Don't you understand you are endangering your followers? I respect that you have come under a banner of peace, but I cannot do as you ask. If you take away their father, my children will be helpless. You ordered your followers to kill those Alliance investigators. You must face the consequences of your actions. Do you really want your children to suffer for your sins too? No. This was my fault. My children are innocent. Да. Чистые они, конечно. I never meant for this to happen. I'm sorry. Come with me, Major. It's over. Wait, if my children see you taking me away, they won't understand. They will attack and you will be forced to kill them all. You have shown me the error of my ways, Commander. Now you must give me time to explain it to them. It is the only way they will understand. Please, give me 1 hour. After that, I will meet the Alliance authorities at the gates of my compound and surrender without violence. I give you my word. Ну что, поверить тебе? Ну смотри, блин, не дай бог. If you betray that trust, you and all your children will suffer. Приду за тобой лично, термочка, ну. Thank you for this. Joker can have the fifth lead pick, Major. Только попробуй мне не сдаться. Вам следует вернуться на Нормандию и сообщить Альянсу о желании Кайла сдаться. Они вышлют корабль, чтобы взять его под стражу. Окей. Так, мы туда что-то побежали. Еще пенициллин, который нам уже не лезет. Что-то тут им закармливают вообще. Именно здесь, в этом месте. Это как-то странно. Хотя, ну, если была бы перестрелка, он, конечно, бы нужен был бы. Ну, пригодился. Так. Что, нам получается сюда? Ну, да, собственно. Получается, что сюда. Блин, я не влезу в эту гору. Вообще никак, наверное. Хотя не знаю, может и влезу. Давай, ну давай, пожалуйста. Давай. Вот сюда. О, нет! Офигеть!
Так, где там что? Здесь, что ли? А, ну ладно, окей. Так, теперь сюда. Я даже, в принципе, вижу на карте, где это. Ну ладно, потом сюда еще съездим. Офигеть, я уже ненавижу эту планету, точнее этот спутник. Давай, давай уезжаем, блин, вот так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну лезь, лезь, давай, ну налево немножко, ну, во. Тихо. Что? Так, найден турианская эмблема. Под маяком вы обнаружили металлические обломки, являющиеся, по всей видимости, частью очень старого грузового корабля. Он был отмечен эмблемой базы Мацедин. Ага. Находка. Передняя часть вездехода повреждена в результате столкновения. Одного взгляда внутрь достаточно, чтобы понять, что пассажиры бригады шахтеров-нелегалов мертвы. Обломки по-прежнему оседают, не издавая при этом ни звука в почти отсутствующей атмосфере. Угу. Так. Нам бы теперь отсюда выехать. Ох. Да повернись ты налево, ну, господи, я жму налево стрелку вообще, а она никак не хочет поворачиваться. Что за дела, блин? Неуправляемый транспорт. Что это за загрузка еще была какая-то? Ну, повернись ты на левую сторону, ну, мать твою, ну. Вот, давай, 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 сейчас выйдем, выйдем, ну, еще немножечко, еще чуть-чуть. Ну, давай. Ну давай, гребаная колымага, давай. О, так, отлично. Вырулили, блин. С горем пополам. Я сейчас офигею, если там яма. О, тихо. Тихо. Что тут? Это группа сборных домиков. Хозяйство назначения имеет явно обветшалый вид. Следы вездехода ведут к горному хребту на юго-западе. А, мы только что там были, походу. Ой, дверка открылась. Е-е-е, успела. Выждала, блин, момент. Называется. Так, а все нам, по-моему, мы тут закончили. А можно отсюда сваливать. Я только посмотрю, там никому ничего не дали. Ага, сейчас. Дадут они. Догонят, еще дадут, блин. Что-то как-то вяло получилось. Не густо. И даже не пусто. Нет, ну не пусто, это точно. Да ё-моё. Ладно, черт с вами. Черт с этим оружием. Так, ну, надо сообщить, наверное, как-то. Message coming in. О. Hatching it through. Admiral Hackett here, Commander. Your helmsman just forwarded your report on Major Kyle. We sent in a team as you instructed. Kyle's followers have disbanded, and the Major surrendered to us without incident. We'll make sure he gets the help he needs.
To be honest, Shepard, I thought this thing was going to end in a bloodbath. I don't know how you did it, but you saved a lot of lives. Congratulations. Да, собственно, не за что. Так, а где у нас, кстати, Коричневое море? Вот оно. Короче, мы отправимся to Dims. Ой, а куда же именно-то? Коричневый Каспий, Восток, Матан. Блин, а куда нам надо? Сейчас я гляну. Ну-ка, ну-ка, подождите. Ага, ага. Так, у нас остается что? Турианские эмблемы. Так, это у нас... Вот, обследуйте комплекс. Система Востока, скопление Коричневого моря, отправляйте сюда и выяснишь, что случилось. А что там? А что у вас случилось-то? А, вот, на Ферсе вы обнаружили личный журнал сотрудника Экзогении. Доктор беспокоится по поводу образцов, отправленных организацией, которую он назвал Цербер. Так, в журнале что-то говорится о системе Матана в скоплении Коричневого моря. Поиски лучше начинать отсюда. Давайте в Матана отправимся тогда. Давайте тогда, значит, в следующей серии мы туда отправимся. Вот. На этом серию закончим. Такая вот у нас получилась тихая, спокойная серия. Ну, почти что. Вот, не считая грёбного молотильщика и моего фейла с майором Кайлом. Ну, почти фейла. Ладно. Точнее, ошибки. Надеюсь, вам понравилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии, вступайте в группу ВКонтакте. С вами была Рыжик. Всем удачи и пока-пока.